Лина, Рита и Валера. Так, исполняет Ритка, потому что это моя конкурент. Неправда, я петь не умею. Скажи, Валера, потом у него спросим. Подожди, надо же что-то сказать. Да, песня про любовь. Называется «Любовная история» или «Пластилиновое сердце». Музыка известная, статья слова местные. Простую сказку, точнее даже майс. А может, непростую хотим мы рассказать. Ее мы помним с детства, а может, и не с детства. А если кто не помнит, то будем вспоминать. Жил-был в Одессе мальчик, ой-ей-ей-ей-ей-ей, а может и не мальчик, ай-ей-ей-ей-ей-ей, а юноша кудрявый, ну-ну-ну-ну-ну-ну, один на весь квартал, па-па-пара. Он жил с сестрой милой, ой-ой-ой-ой-ой-ой, а также с папой, мамой, ай-яй-яй-яй-яй-яй. Любил он боксы, книжки, ну-ну-ну-ну-ну-ну, и в шашки он играл, па-па-пара. А также повстречал он, ой-ой-ой-ой, красавицу шатеку, ай-яй-яй-яй. А может и брюнетку, ну-ну-ну-ну, но тоже хороша. Посланы такие и волосы, и ручки, и ножки очень стройные, и добрая душа. А если вы согласны, ой-ой-ой-ой, со мною жить совместно, ай-яй-яй-яй, детей со мною нянчить, ва-ва-ва, а может быть внучат, квартиру из трёхкомнат, ковёр и телевизор, нам родственники вручат, а может быть вручат. А дальше? Упала в руки к Фиме, ай-яй-яй-яй-яй-яй. А может не упала, ой-ёй-ёй-ёй-ёй-ёй. А к звездам унеслось, па-па-парам. С тех пор оно там светит, ой-ёй-ёй-ёй-ёй-ёй. А может согревает, ай-яй-яй-яй-яй-яй. Хотя годков так 300, о-го-го-го-го-го-го. С тех пор уж пронеслось, по моральную этой песни поймет, конечно, всякий, особенно кто знает, что песня без конца. Любите так, как Фима, женитесь так, как Фима, и долго будут греть вас влюбленные сердца.